Всем привет! Вы на канале Сайд Сегодня я снимаю... Да, меня давно не было на Ютубе. Я не знаю, мне просто лень снимать. Да. Э -э -э сегодня мне как-то... Я выиграла на одном конкурсе в моей школе. Я режиссер. Э часы Mi Band 3. Да. Я вам сейчас их покажу. Вот. По сути, они у меня вот в таком чехле. Я их сняла. Да, сегодня будет речь о этих ремешках. Вот сами часы. Мне они нравятся. У нее у очень много функций. Да, сегодня я расскажу о моих ремешках. Да, как вы это уже поняли. Наверное, по названию. Я расскажу, что может ребен третий, как им пользоваться, как его заряжать. Да. Полезно. У меня есть ровно 5 ремешков. Да. Первый ремешок, который я вам хочу показать, это простой черный ремешок. Да. Простой черный, с вот такими вот штучками. Правильно застегивать бинт третий, надо вот в эту штуку просунуть. Тут дырочка есть. И, и куда хотите, в дырку вот так засовываете. Да, тут так. Второе у меня красно-черный. Мне он очень нравится. Его очень сложно надевать на него сами часы э, и сложно снимать. Дальше идут бело-черно-зеленые. Они мне тоже нравятся. Я их подносила только один день. То же самое, что и с вот этими, вот только другой цвет. Да. И есть вот такие... Вот такой вот ремешок. Да, серо-красный. Почти то же самое, что и вот этот. Да. Я его ни разу не носила, потому что я его где-то потеряла. Потом как-то нашла. Вот. То же самое, что и вот эти два. То же самое, просто другой цвет. Ну и все. У меня есть... Еще вот этот ремешок. Думаете, почему тут часов нет? Потому что я их только что сняла. Да. Всего мне 5 ремешков. Вот эта пара, вот эта пара и вот эта. Да, Сейчас я расскажу о самих часах без ремешка. Без ремешка они выглядят вот так. Да, это часы, только без ремешка. Сейчас я вам расскажу, через какое приложение можно вот эти Mi Band 3 подключить. Через приложение Mi Fit. Вы там регистрируетесь, выбираете сам вот это да, можно любое, любое просто э, часы, браслет. Да, все ми можно выбрать. У меня они не, не часы, а браслет, как указано в Мифит. Э, сейчас я расскажу, как можно зарядить. Да. Вначале надо снять его с ремешка. Как я это сделала? Э, и найти в коробке эту зарядное устройство. Сейчас я сейчас найду, подождите. Вот, нашла. Вот. Вот такое зарядное устройство. Специально для этого. Вы можете через электричество. Через вот такую штуку. Такую штуку, типа вот эту штуку вставляете сюда вставляете и вот эту подключаете вот так вот вот и потом подключаете к точке можно по-другому вот это подключить к Powerbank. да лучше использовать от Xiaomi PowerBank эм, да так лучше и безопасней ну вот это тоже можно. Что я еще хотела вам рассказать? Что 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 что? Я уже не помню и что. Вот как пользоваться, да. Смотрите, вначале, когда вы его покупаете, еще не подключены к устройству, у вас тут как-то на другом языке, на китайском, что ли, высвечиваются слова. Вот вы должны скачать это приложение. Ну, пока у меня нет этого устройства, где скачать это приложение. Вы должны его подключить, потом он станет русским. Вы должны выбрать город. Ну, город, страну, где вы живете. Оно на этом высветится. А, потом вы можете им пользоваться. Но одно но. Вы просто подключаете, чтобы оно заработало. Но вы никак не подключаете к своему устройству. Например, я с телефона подключила к самому Mi, Mi Band 3. Оно никак не дает э, никаких уведомлений. Тут есть программа уведомления. Сейчас я их найду. Вот. Уведомление. Тут уведомление только о зарядке, типа, ну там 15% подключите зарядное устройство к зарядному устройству. Ну вот, вы поняли. А, я не знаю, почему я хлопаю, Мне просто нравится, ладно. А, этим пользуется легко. Если вы видите, то тут есть маленький проем, это есть кнопка, если вы на нее нажимаете, то вот это высвечивается. Вы также можете, сейчас минутку, экран. Такая функция экран. Почти все функции вы должны задерживать эту за кнопку и выбирать Экра... Экраны есть такие. Да, я уже выбрал один экран. Um, сейчас, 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 я поменяю. Видите так? А вам не видно, ладно. Можно выбрать такой экран, который я уже выбрала. М -м -м. Теперь покажу вам, как снимается и одевается. Я покажу на этом, то, что его легче. Вы вначале, чтобы его, чтобы его туда засунуть, вы должны вначале вот эту штуку просунуть. И потом уже протолкать вот так. Все. Оно у вас подключилось. Дальше снимать лучше вот так вот. Все. Оно снялось. Но на новых вот таких вот, э, можно сказать, не резиновых, даже они что-то прочнее, они плохо вставляются. Видите, они не вставляются даже. И я смогла вытащить из вот этого ремешка сами часы только за два дня. Да. Ну да, ну на этом все. Эм, я не знаю, мне кажется, лучше заряжать вот эту штуку от Mi. У меня есть телефон от Xiaomi, если вы меня слышите. И мне дали вот такое зарядное устройство. Это специально шло в коробке от Ми. Я могу даже показать коробку. Вот. У меня был Redmi 6A, на который я сейчас снимаю. Да. В комплекте шло вот это. И шнур, конечно же. Мне кажется, что лучше заряжать вот от него. От Ми. Да. Что еще вам рассказать? В мире существует очень много ремешков для вот таких вот часов. Да, я в интернете смотрела вот Redmi 3. Они. Ой, Redmi говорю. Mi Band 3 стоит. Ой! Мама! Они стоят э, 1500 сомов. Да, это просто в нашей стране такие марки. Да. Эм, я точно не знаю, сколько это рублей, сколько это долларов, сколько это евро. Да. Ну, мне кажется, то, что на этом можно уже заканчивать. Видео уже длится 10 минут. Для меня это нормально. Окей. С вами была Сада Адмакенова. Всем удачи. Всем пока. Пока-пока.